Всем привет! Сегодня я хочу вам сказать, это мусорка, мини-мусорка. Сегодня я хочу вам рассказать об конъюнктивите и вообще конъюнктивите и при кашле что делать. Я своего сыночка вылечила за 3 дня, так как у нас еще хронический бронхит, мы часто болеем. Вот, тем более мы пошли вот первый раз в садик, 3 дня походили, у нас сразу кашель, у нас сразу температура и еще у нас конъюнктивит, которого вообще никогда в жизни у нас не было. Я хочу сказать, посоветовать, как вылечить ребенка за 3 дня и что надо делать. Это, во-первых, самое главное, оперативность, не запускать, стараться сразу же лечить. Для конъюнктивита у нас конъюнктивит произошло только вчера утром, и сегодня уже у сыночка ничего нет в глазах. Но я все равно профилактику веду. Что для конъюнктивита? Сначала расскажу, потом кашель и простуду. Вот так, по очереди. Конъюнктивит мы обнаружили вчера утром. Утром он просыпается, он не может открыть глаза, у него глаза опухшие, красные, ужасные. Я сразу поняла, что это конъюнктивит, у нас дома ничего не было. Я сначала кипяченой водой, вот такой вот ватными дисками, протерла ему глазки. Это во-первых. Дальше я сбегала в аптеку, взяла фурацилин, обязательно фурацилин, взяла капли, левомицетиновые капли. Вот они не такие дорогие. Обязательно тетрациклиновая мазь, обязательно. Так, вопрос, где она? Вот она у меня. Такую коробочку сделала, чтобы, знаете, нигде не рыться, потому что у меня все таблетки в тумбе, чтобы не рыться. Тетрациклиновая мазь. Вот. И вроде бы все. Дальше. Очень часто в день по 5-7 раз в день я вытирала глазки фурацилином. Обязательно. Даже пробовала вытирать глазки чаем. Это было, да, есть. Но я все-таки скажу, что больше помогло фурацилиновый раствор, чем чайный. Все-таки народные средства, ничего не говорю, народные средства помогает, но все-таки фурацилин это фурацилин. Дальше капаем по 2 капли в глазки. Обязательно открываем глазки. Понятное дело, ребенок не хочет, он боится, он плачет, но я, знаете, заставляю прям. И перед сном в обед и перед сном на ночь я помазала глазки тетрациклином. Все. И глазки у нас вылечились. Это самое главное. У нас не гноится ничего. Вот все хорошо. Дальше у нас кашель. Кашель у нас бронхиальный. Бронхитным вот этим вот, знаете, отдает. У нас был когда-то острый бронхит. Сначала в горло. Когда он заболел, я сразу пшикаю Танфлекс. Танфлекс это очень хорошая вещь. Она убирает покраснение в горле и все, что хочешь. Там и стоматит, все, что хочешь. Дальше от кашля я, конечно, сразу начала давать сироп. Сироп это у меня Геделикс. Геделикс я даю максимум 3 дня, минимум 2 дня. После чего я уже перехожу на АЦЦ. Почему я так говорю? Сначала Геделикс помогает именно вытащить слизистую вот это вот, знаете, мокроту вытащить с легких, а вот этот помогает именно с горла, так скажем. Ребенок все-таки маленький, она не умеет отхархиваться, он тем более голодает. Она вот помогает, разжижает именно вот эту вот слизь. Ага. Дальше я от кашля именно амбрабени. Амбрабени я делаю именно в виде ингалятора. У меня есть дома ингалятор, небулайзер. Вот, очень хорошая вещь. 2 мл амбрабени и 2 мл физраствора. Так, дальше. Первый день у нас сильная была одышка. И я делала винтолином. Надо считать обязательно, кстати.
Вот, и все. От кашля вот эти вот препараты, они очень хорошо помогают. Вот. Дальше от носа я обязательно аквалор там валяется. Аквалор обязательно чистю именно вот такими вот приспособлениями, грушами. Потом, после чего я капаю Атревин или же Назол. Но сразу говорю, Атревин лучше. И мажу оксалинкой. Обязательно и еще раз обязательно. Вот оксалинка моя. Видите, все при мне. Дальше, конечно, я делаю, когда была температурка, знаете, 38 у меня. Алимжан, подожди. Я давала ему ибуфен, потому что он себя плохо чувствовал. А ибуфен все-таки обезболивающий. И голова, может, у ребенка болела. Знаете, ребенку уже тяжело, уже не умеет разговаривать. И очень даже помогло. Сейчас мой сынок уже активно, всего лишь прошло 3 дня, и завтра я планирую уже идти в садик. Привет, скажи, сынок. Видите, глазки уже легче, уже лучше. Вчера они были очень сильно красные, а сейчас уже все хорошо. Выздоравливайте, не болейте. Все будет отлично. Надеюсь, я вам помогла. Всем пока!